и как-то вот не существовать, а нужны квантовые команды, тоже основаны на квантовой физике. Мне кажется, что сегодня здесь собрались люди, которые являются собой вот эти частички вот этой квантовой команды, возможно, вот очень разной, но интересной. И уже какая-то единая, вот я уже чувствую, что я, как женщина я чувствую, что какое-то единое вот все-таки пространство, несмотря ни на что, какого-то внутреннего, может быть, согласия. Оно все равно здесь уже образуется. И вот мне, честно говоря, я вдруг подняла две руки и сказала, да, я за Прометей. Вот. И вот еще вы добавите, и наша передача уже подходит к концу. Мы ее должны как бы резюмировать. Может, кратенько кто-то по три слова скажет еще. Хорошо. Это было всегда, это будет всегда, пока есть в наших душах огонь со мной сквозь судьбу и года Рыжий ангел, огненный конь! Он был рыжий, рассветный огонь, шея лебедя, дракона глаз. Мой самый верный друг, мой самый верный конь, с легким звонким названием бега. Сетку розовых шрамов куда в себя? самый гуще боев он вертелся юлой. Он рожден был для боя и для меня никогда не изведав конюшен покой. Ты с другими конями не пасся, Ты от скуки битвами спасся. Поэзии безудержный ангел, Ты крылатым летел на покой. Но мой конь надо мной ужалился, Я прошу лишь живым останься, Я веду тебя в смертный бой. Итак, внимание. Начинается первый прямой эфир интернет-кафе «Прометей». Диалог состоялся. То есть нет смысла в диалоге среди людей, которые мыслят одинаково и придерживаются одного Диалог состоялся. Диалог когда разные люди с разными взглядами ищут путей решения какой-то проблемы. Так что здесь можно считать, что мы начали уже этот диалог. Диалог состоялся. Да. второе. Да. Пока это вот мы обменивались мнениями здесь. Но у нас распространена анкета, она висит на этом. Нас слушает. Давайте мы расширим этот круг сегодняшнего диалога. С тем же вопросом. Зачем нужен прибытель? Давайте мы обработаем результаты, узнаем мнение других. Это могут быть сотни людей, да, которые сообщат свое мнение. И в следующий раз, я предлагаю, 17-го, когда уже пройдут эти праздничные все, в эти же часы собраться, для того, чтобы мы с одной стороны посмотрели, как среагировали те, кто нас смотрели вот на наш разговор. И второе. Разработать все-таки это меня конкретно. Я уже сколько лет пробиваю через Альянс цивилизации, через Академию общественного образования, вы, через да. все нужно, чтобы люди им понимали, что такое цивилизация. Во всем разнообразии. Это севая проблема современного Правильно. сознания да. и современной истории 21 века. Значит, давайте мы попробуем вот эту программу предложить вот это 17 Юрий год. Владимирович, да. можно я сразу да. вот смотрите, здесь сидят два. 4, шесть 8, 9 человек. И там журналист 10. И плюс еще. А давайте мы вот начнем с того, это мое предложение, что все эти люди, которые сегодня сидят в студии, если они скажут внутренне, да, и внешне, да, может быть, их сделать уже участниками этого да. некого вот кафе. То есть, да. чтобы они не просто человек пришел, вот смотрите, как бы пришел, говорил, и больше мы его не приглашаем, как бы использовали, и все, так нехорошо. Да, да, да. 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 То есть, не должно быть такое, что использование. Да, как, как, да, как, как члены, как члены, постоянные участники вот этого всего, как да. а, возникает некое такое маленькое, может, маленькое, потом оно может увеличиться, сообщество, вот, вот прометеевцев. Да. Почему бы и нет? И вот сегодня, допустим, все мы уже становимся участниками, и мы никто друг для друга не пропадаем. Мы начинаем. Вот это сотворчество как сказал Денис. А вы что можете сказать? Скажите мне, пожалуйста, вы тоже Александр Иванович. Мне кажется, есть три ощущения. Например, у меня. Первое ощущение недосказанности, это замечательно. Значит, надо есть собираться о чем, снова. О чем говорить надолго. Буду... Значит, нам надо снова собирать. Ощущение креатива. Угу. И, Денис и Дмитрий поставили другие темы, и рука тянулась, не успели договорить, это, это хорошо. А поэтому ощущение креатива однозначно. Причем, знаете, креатива сдобренного и реально цивилизации, и, и мидом и гражданским Чего-то только нет, да? Здесь все на самом деле. Это хорошая такая гремучая смесь. И в-третьих, есть ощущение солидарности. Причем, солидарности конструктивной. Ну, То есть мы ты не просто объединились, да. но уже наметили действия, значит, это не останется. Просто разговор. Это замечательно. Вот эти ощущения Сейчас пролетело как бы, так быстро, было да? Очень быстро. Вы уже так сказали, хорошо, что, наверное, вам и нечего и не не сказать. Почему, на мой взгляд, если мы признаем одну из главных целей и задач данного диалога кафе, это познание себя и сотворение мира, я думаю, что в этой формуле э, мы найдем много э, очень важных э, знаний и спровоцируем процесс познания нашей зрителей. Ну вот книги, мы сюда обязательно узнать, добавляем ваши все книги, да, которые вот как бы мы соединяемся уже и с вами, потому что здесь без книги, чтобы, чтобы эти книги люди покупали и несли и что и да. не что-то там, не мясо бы, с рынка, да. а книги, было бы здорово, вернулись бы к книгам, я не не бутылку, было. да. Да, не только в интернете, да. Ваше резюме, краткое резюме, подведение итогов. Если кратко, то э, осталось некоторое горечь у меня от того, что э, я оказался непонятным, э, видимо, плохо выражал свои мысли. Э, э, то, что было, это разговор о цивилизации, но не диалог цивилизации. Мы все с вами принадлежим к одной цивилизации. Поэтому диалога цивилизации не произошло. Формально, ну, формально произошло. И фактически. <связь> Нужна вот эта самая интерактивность и нужен собеседник, или собеседник, еще лучше, принадлежащий к другим а цивилизациям. Экран, который, на котором можно тогда, тогда действительно мы будем отвечать требованиям диалога цивилизации. <связь> Я еще раз, в третий раз повторю, что это не казуистика, о какой цивилизации мы говорим. Цивилизация идентичности, либо цивилизация структурирования человечества. Это разные вещи. И, соответственно, разные разговоры. У нас все получилось смешанно. Mm -hmm. Разумеется, этот разговор интересен. Но он же первый. Он первый, да. И в, в этом смысле, в смысле поиска жанра и поиска предмета деятельности, разумеется, наш работа получилась. Получилось. Мне кажется, что все-таки э, мы у вас все, ну, по крайней мере, я могу сказать, что все понятно, о чем вы говорите. Это называется пределы совершенства не существует, и поиск приведет нас к тому, о чем вы говорите. То есть задача прийти к, там, к той цели, которую вы указываете. Задача нашего диалог э, диалога в кафе Прометей. Э, то есть человек указал цель, мы все поговорили, он указал цель. Вот туда. Пойдем туда. А, твое краткое? Ну, я понял. Самое самое важное, что э, диалог кафе это создание некто, некого продукта интеллектуального здесь, вот в этой студии, ну или около, ну неважно, не где, на среди людей. И этот продукт должен заинтересовать слушателей и зрителей. Если у нас это получится то наша аудитория расширится мгновенно, как как вот после взрыва волна идет и она охватит все. Но для этого здесь очень тонко надо подходить. Мы должны охватить не только свою цивилизацию, как говорят а и чтобы это, да. эта волна была интересна или там затрагивала и других, да и тут и все. И поэтому здесь надо особый подход, надо подумать, еще раз собраться, поговорить. И мы мы потянем эту проблему обязательно. Все, мы, я думаю, что потянем. Ну, конечно. Да, ребята, ваши... Переговоры. Ну, я хотел бы отметить две вещи. Это доступность и открытость. Это сделал кафе, которое будет работать, я надеюсь. Оно должно быть открыто и доступно для всех. То есть а, отбор участников, любой человек, который выступает с более-менее адекватной мыслью, хорошей. А он может принять участие хотя бы как, а, на экране или на хотя бы распечатку мыслей, каких-то предложений, которые участники диалога могут Мы уже получим, просто мы не могли сейчас, там очень много будет писем. должны были бы еще четыре цивилизации, просто много путей. То есть это и мысли, присланные на сайт, которые люди хотят обсудить, которые нужно. Это и обсуждение на форуме, это и прямая трансляция. То есть очень много разных форм. Да, да, да. Так, вы сейчас... Извините, я думаю, что я посчитал, что кафе достигло своей цели, если бы она могла предложить э, все объем, конечно, это невозможно, но и более такой широкий спектр информации, чтобы каждый мог его переосмыслить и выбрать сам. Я против того, чтобы нарезать какие-то определенные точки зрения, я считаю, что необходимо вот именно плюр -плюр -плюр плюрализм мнений, которые позволит каждому как бы, интересующемуся что-то для себя, возможно, как сконструировать точки зрения. То есть главное это не иметь таких четких уже формированных мнений. Дима, ну, здесь очень большой разброс, да, мнение плюс, последнее, да. и мы заканчиваем. Ну, я бы хотел сказать, чтобы мы вы выяснили из всего то, что было сказано, противоречия, которые были даже в рамках одной цивилизации, как говорит Мед что нужно, вот если нам трудно как-то договориться, выяснить трудности этой задачи которую мы ставим перед собой, чтобы она была не просто говорильной, не просто какой-то э, легкой прогулкой, а чтобы мобилизовался да, самый активный творческий потенциал научный. Именно была база. И эту трудность мы должны понять и работать, работать и работать. Ну, я думаю, что то, что делается, это очень нужно. Итак, э, мы под, подвели итоги, и наша передача затянулась на 20 минут больше, чем нужно было. Но мы ее заканчиваем. Я думаю, вот на такой, как, как оборванная нота какая-то может быть какой-то музыки. Вот я хочу перечислить тех, кто был у нас в студии, чтобы мне не ошибиться. Итак, ведущие передачи. Можно я просто вот эту точку нахудоши. А еще у меня точку предложение говорит. 17 числа оставить тему многоликость цивилизации. и прийти в снова и потом подвести итоги нашего я контакта с другими да. Да? и сделать это межцивилизационным. Вот. И mm -hmm. следующая встреча вот здесь же, 17 числа. 17 -е числа мы все те же том же -то составе собираемся вместе. И плюс, я надеюсь, будут с нами те, которые сегодня, которые сегодня не смогли. Итак, попасть. я перечисляю. У нас ведущие в студии Яковец Юрий Владимирович, Карпинская Мария Авдеевна, Гости: Шувалов Константин Викторович, Агеев Александр Иванович не пришли Осипов Юрий Михайлович, надеемся, не пришел Конь Сергей Владимирович. Ну, вот, Здесь вот. же есть Котов Денис Алексеевич, не пришел Ремыга Владимир Николаевич не пришел, Ермолаев Павел Викторович, Мусадель Жорж не пришел, перечисляю, Сирия, да? Васин Альшаир, представитель Палестины, не пришел, хотя обещал, Хасан Настрала выступающий тоже не появился, Хусейн тоже фамилии журналист не появился, Денис Евдокимов здесь, Дмитрий Железняк здесь, и Леонид Погорелов как журналист тоже здесь. Итак, передача заканчивается. А еще я забыла перечислить, что к нам неожиданный гость появился Исаев Александр Петрович. С такой необычной фамилией. Мы Хорошо. подвели итоги, и мы договорились о том, что мы о многом договорились, и о том, что будет документ написан, и о том, что мы снова в том же составе, только вот с тем составом, который еще и не были, 17 января Здесь тоже с 7 часов встречаемся в этой студии. Надеюсь, никто опаздывать уже не будет. И здесь будет продолжение этого диалога, потому что он действительно интересен. Всего вам доброго. Новое планетарное телевидение заканчивает свое интернет вещание Поздравляю с наступающим новым годом! И поздравляет от имени всех-всех вот сидящих. Мы поздравляем вас с наступающим новым 2011 годом. Сегодня мы еще отвечаем на те вопросы, которые были адресованы кафе прометей. Вопросы были заданы нам Михаилом из Риги.